рекорды привезу вам. Переснимите, чтобы большая была. Да, не С Сами с крыши. Так, по чуть-чуть. Может, эта голубка похожа на эту на запорожье сплошная запорожье стасоволка по григоровским голубям осталось голубь сука сдох хороший был голубок сумчанин за смотри немножко берут Коля немножко берут Белое Запорожье пошла. Привет. Привет. Извини, что не здоровый. Автофокус. Ну и автофокус и все. Не, ну я и так, и так беру. Когда не хватает, я автофокус сделаю. А когда хлопус. Хватает... Не, не выключаю. Не-не-не, выключаю, да? не наоборот, я люблю, чтоб, чтоб весь этот разговор был. Некоторые, некоторые ставят, знаешь что, этот это. Звука будет меньше весить этот. Не, некоторые. Да, ерунда-то все. Некоторые песни ставят. Знаешь, песни ставят это. Блатные там. А голуби летят красиво. над вот здесь нашей вот. зоной. О, класс вообще. Кольдоскоп, калейдоскоп, блядь. А то, а то. А голуби летят на... Андрей Владимирович, где? Возле голубя, не иди. Тут где-то? Да, наверху. А, не он обратно зашел, да? Андрюха обратно шел А, ну вы вы... покажу. А вот все продолжается. Все про... Э, Ястреб его брал. Все продолжается. Да, да, да. А вот еще. Вот такие сидят да тоже несколько штук. Это чисто, да? чисто в этом подситке. Это он же может без хвоста нормально так же держать. Да ну видишь, он ненормально, он так он немножко перетряску дает. Да, видишь, он как бы он как бы ненормально летает. Ну это очень копительный человек Они сами взлетают? или Сами, сами. Вот если погода хорошая, им гонять не надо. О -о -о. Вот ветерок есть, они сами с крыши раз и пошли ну не то что тренируются у них у них такая конституция а конституция нет, тренер, есть, тренер тренер я а у них может быть там вожачок вожачок а, который, который это но с другой стороны один их не потянет они все в основном вот, берутся который... как командочкой Темп, командочкой такой берутся и пошли понял пример подают ну не то что пример а эти видят их видят видят я стрельба думал как такой маленький такой глаз у него и так далеко видит. <laughs> а ястреб знаешь как видит ястреб еще меньше глаз а видит в два раза больше такое устройство ястреба меньше глаз ну я имею в виду не меньше не а больше ну да не но все равно виду... глаза... вот там... на кружок дал как во всех на посадочке волки там понимаешь а -а -а. собаки. черная это молодой впереди. черный Гол голуб одним ну, вот да, так, да, ну, да, так, да, да да этот да. А черный вот он не пошел фиксирует? это да. сын тут чер черный наверное черная пошла это сыночек да. ее падает 5 штук пошли, пошли пять штук пошли в лед. Время засеки там колючек. Хоть хоть глянем, что они. Много-много может 15, они не будут. 15? 12. Ну, 15-10 пошли, да? Белявка все сервы. Нормально, он, троечка хорошая. Троечка хорошо держится, да. Погода есть и все. Вот нашим голубьом нужна только погода. И все. А я думал взять им клапом, если привязать к нему этот маленький вот этот диод светильничек. Так, так, так. И он, короче, залетает, понял? Его видно, какой у него от него свет идет. Там да? Вот, да? Это он, очень интересно. Он интерес вообще он. легкий этот да? диод, он вообще ничего не весит. Я, а я дум, думал, знаешь, вот иногда не залетает, вот такой, чтобы найти я его. Нет, чтобы найти его, я понимаешь? А -а -а. Чтобы найти его, поставить такой до да, радиопередачи. Потом вот голубь теряется, его нигде не найти. Переверни эти или выключи в сковородку. Вот это я всегда думал, понимаешь? А, а, а мы с Бладиным часто разговаривали. Красный, хорошо, что б, хорошо, чтобы они еще могли вот -то разговаривать, знаешь? А, Прилетел... Или и... камеру на него зафиксировать, маленькую, да, и да. чтобы увидеть с полета. Как а есть, есть такое, есть такое, да, в интернете. Да, да, как он текает, знаешь, вот, вот фиксирует ага. это. Он от ястре потекает. Ну, в общем, есть такое. Сейчас камеру ставят. Ага. И вообще классные такие, это у иностранцев есть такие полеты, ну, в общем, вот эти видеоролики, да, ты да, понимаешь? Да, да. Это вообще красота. Пошла пятерочка. Сами с крыши. Двое и трое. Вот. Двое и трое. Ну недолго они будут летать, но. О. Хорошие. Пять штучек с крыши сами. Молодцы. Погодка есть. Сами с крыши. Шестой? А, вот, вот еще Коля, Смотри, еще один пошел. Это молодой полосатый по горловке. Вот он, видишь? Вот, еще один пошел, смотри. С крыши. Молодой, этот еще не ли. Ну, не до конца он выли, вылинявший. Это горловка, сынок. Пятерочка над домом. Пятерочка. Сколько? Время, Коля, летает, скажи. 15 минут. Это сейчас он точно скажет. Где? 17 минут. 17 минут. Пятерка в полете. Высота чуть. Ну, чуть-чуть, может, подобрали. Высота метров 200, наверное, да? Черт, я, знаю, я без очков сейчас не могу определить. Ну, высота... Так я вижу это, но они не, не, не пойму. Мерехтятина. Да, да, да. Где-то. Метров Сейчас такое, 250. Да. видишь, как они так как бы играются. И, ну, да. и видишь, полет такой. Ихний, ихний, понимаешь? Вот они не сложены, ничего не так как бы. Да. Нет такая гопаря, но отдыхающий. отдыхающий такой полет, отдыхающий. Да. Именно то, не, то, что не упираются, они упираются, не упираются, на, на ветер. Да, да, да. да, да, да они да. висят, висят на. Планирующий, городом. дефилирующий. А то. 5 штук 17 минут в полете и без угла. Вот уж шла техника. 94 единицы. Откуда? пятерочка, пятерочка. Нормально, чуть их оттянуло, чуть, хотя, ну, чуть от... они, Ты видишь, они чем выше, тянут, тем немножко дальше оттяжка, да? И четыре, вместе, один отдельно. Оттяжечка небольшая. Да не, не, нормально они да. стоят. Они на девятиэтажке. Угу. Они стоят на 9-этажках. Насыпать. Давай. А то там Время машина заметить. потопчет мои Опа. Хорошо, четверочка. Четыре один. Уже, наверное, на полчасик нарабатывают. Ну, а это нижний а еще срываются с крыши. Ну это же, вот мне хнет, И верхний сейчас поймаем. Вот один отделил да видишь? Один он всегда отдельно стоит. Один и четыре. Опа поймал 4. 1 и 4, они так и стоят. 4 и 1. У тебя вот, вот я Они что-то, наверное, Голубь и голубка, что они рядом. Да нет, нет. Нет. Там такой один, голубь, Голубка. Ну бывает иногда, но там пошли те, те, которые готовы, у кого конституция позволяет летать. Вот они и пошли это наверно черная стаса запорожья наверное, наверное, Ой, а. во время мы полчаса перешли пятерка голубей ну, уже помыть, да не просто немножко оттяжка есть сами с крыши полчаса перешли высота та же они держатся одной ну, на одной полчаса. да 40 минут пятерка в небе. 4 вместе один. Вон он сюда вот так отдельно стоит. 40 минут. Один из пятерки выпадает. Уже плохо стало видно. В общем, темнеть начинает. Черный, наверное, Запорожец. Запорожье. Старая голубка. Это из пятерки выпадает. Посчитай тех вверху, сколько? Я только два вижу. А что ж там было? Молодец, что ж она так выпадает? Ты смотри. 50 минут полета. А где стройка? Уже темнее. Да сейчас обожди, я, ж, я хочу одну пока взять. Так, а где ж эти? Сейчас я их возьму, попытаюсь взять. А других я не вижу. Так, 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 так. Вот еще один. Выпадает. Уже потемнело немножко. Кто это? Кто это? Белая. Запорожье. Вторая выпадает. Сейчас всех увидим. Уже стало темнеть. Камера плохо берет. Запорожье белое. Вторая выпадает. На часик чуть-чуть не натянули. Увидел я еще пару. Сейчас попробуем взять их. Уже темно. Ну как, не то, что темно, но камера плохо берет. Два села, а два... Увидел, да? Сколько ты увидел? черт побери, плохо камера сейчас берет их. Темнеть уже стало вот окна в этих включили дома Так вроде бы не темно, но для камеры, для камеры это, это темно. Они так пора запорожцы выпало, а те стоят, но камера их не берет по такому небу. Где-то тут и должен быть думаю. Ну конечно, потому что уже темнеет. Вот он, вот он, вот он. Ну, давай, давай. Вот, вот. Вот, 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 за счет дерева ее взял. Хорошо. Хорошо, темнеет стало, они по одному стали выпадать. Разбились. Разбились они, а? Разбились они. Ну, камера, видите, как берет то есть они тут потому что в темноте а по такому серому небу в лехом вот он вот он надо домом стоит голод время скажи Кто это Кто это простоватая конопатая конопатая сплошная папка у меня там вот есть конопатая лечится по молочной мамке Узнала ее, она такая простоватая голубка, как мамка. Молодец. На кружок дала. Ну как вот их можно им голову рвать из-за этого круга, когда он не может сесть. Высоту сбить голубка. Мурая молодая, час полета. Вот она высоту сбивает так с кругом. С кругом, потому что не может она как бы так высоту сбить. Вот она отлетала где-то практически час без, без кругов. А вот сейчас вот она вот. Вот смотрите. Вот что она делает. Вот что она делает. Так она сбивает высоту, потому что практически уже темно, она остается в ночь. Опа, увидел, увидел пару. Ха -ха -ха, вон пара выше. Вон, камера их взяла. Я их видел. Так уже, уже зрение не видел, уже все темнеет. Эта пара останется в ночь. Пара в ночь останется. То, что высота, вы же видели, какая а уже, уже. Мы будем ждать, будем ждать. Я знаю, кто там. Там один-две на одну. Горелый. И еще что-то. Вот что еще, не знаю. Второй. Ну. Пара... Вот эта пара останется в ночь. Это пара останется в ночь.